Сайрам. Сайрам, с благословения Святой Бабы на его 89-й день рождения. К нам приехал прекрасный человек, который возглавляет латвийский центр индийской учебы и культуры. И сегодня у нас есть госпожа профессор Сигма Анкарова. Давайте приветствуем ее в сцене, и она сегодня нам расскажет Латвия, Индия, моральность и образование. Она возглавляет еще раз в Латвийском университете Центр индийской учебы и культуры. Сайрам, я тогда буду перевести из английского на русском, потому что у нас есть иностранцы, которые не понимают другой язык. Тишина, please. Давайте тишина, тихо. Dear friends, dear guests, Дорогие гости, I'm not going to take much of your time. Я много времени буду брать ваше. And I will be speaking in English because there are colleagues and friends from other countries. And please raise your hands who need translation from English. Есть здесь некоторые люди, которые не знают другой язык, которые знают английский язык. Поднимайте руки, которые хотят, чтобы перевод был. So I think you both need this. Okay, then there will be translation. Okay, тогда будет перевод. So, this is a very auspicious day for Latvia, and I'm really grateful to Sumit Ji for being invited here. Сегодня очень благоприятный день, я очень благодарна Сумиту и Sai Baba, что сегодня здесь Sai Baba ее пригласил среди нас. So, this is the birthday of Sai Baba. Сегодня есть день рождения Шри Сати Sai Baba. And today is a day when the festival of ancestors or festivity of ancestors comes to an end in Latvia. И сегодня есть день, когда фестиваль наших предков заканчивается в Латвии. So it started on the 29th of September, and according to our local calendar, it was lasting up to the 29th of October. But in some parts of Latvia, it lasts to this day. That is the 5th Sunday before Christmas. Она начинала 29 сентября и должна была заканчивать 29 октября, но она еще продолжается, и это 5-е воскресенье, and today is finishing. И сегодня она как раз заканчивается. So there have been rituals when we have been feeding our ancestors for these 2 months, leaving food on the table in the evening. И здесь за последние 2 месяца по традиции они оставляют еду на столе для своих предков, чтобы они пришли и покушали. And those who will be there tonight are invited to come to Latvian cemeteries and to see the candles being burnt there. И я также приглашаю всех на латвийский cemetery, это кладбище. Она также приглашает на латвийский кладбище, чтобы посмотрели, как много свечки там зажигается сегодня. This actually made me think and ask questions about the role of religion in our life. The question about religion in our life. Вот здесь поднимается как раз вопрос религии в нашей жизни. And the question is, to be a religious person, does it mean also to be a spiritual person? Не обязательно, что религиозный человек обозначает духовный человек. And Sai Baba is a very good example to this, because he regarded all religions as equally good. But each religion
was thinking about itself as exceptional and the only good and correct. Вот здесь Сами Баба есть это прекрасный пример. Он никогда не различал религии. Он разрешал каждой религии, чтобы они каждый человек двигался по своей религии дальше. Religion is a social construct, and it means that each society has its own religion serving its goals and needs. Религия это есть как социальная конструкция, и она выполняет свой роль в этом. And it is like a walking stick that helps people to walk through lives. Религия это есть как палочка, которая помогает людям двигаться по жизни. But you need a stick only if you do not stand firm on your own legs. Но палочка нужна, если вы сами не стоите крепко на своих ногах. Тогда нужна палочка. Spirituality is a thing that comes from inside you. Духовность это есть тот вещь, который приходит внутри вас. Each nation all over the world have their own perception and understanding of the divinity. Каждой нации у них есть свое представление о божестве. And it has always puzzled me that people are so arrogant that they try to interpret the will of Creator. И иногда она говорит, что люди поступают не очень правильно, что они хотят показывать, какое желание от Творца. But if you have questions, then first you should ask your heart. Если у вас появляются вопросы в сердце, вы должны спрашивать своего сердца в первую очередь. Because your divinity is in your heart. Потому что ваше божество есть внутри вашего сердца. Your spirituality is in your heart. Ваша духовность есть во вашем сердце. The question is, are you changing? Are you becoming better or worse with education? Самый главный вопрос есть, вы становитесь лучшими или плохими, используя образование. In 1750, Jean-Jacques Rousseau, the famous French philosopher, got his Royal Academy Prize for his research in this question. В 1750 году Джон получил специально Jean-Jacques Rousseau. Jean-Jacques Rousseau, and he got what? Yeah, Royal Academy Prize in France, in Paris. Он получил Royal Academy приз в Франции. Because he proved that education has no impact on morality. Потому что он доказал, что образование не влияет на моральность человека. Совсем ничего не делает для моральности человека. A very educated person can be a very evil person. Один образованный человек может быть и очень ужасный человек может быть. The question is, do we keep to this idea up to this very day? Самое главное, мы до сих пор, до этого дня, как мы смотрим на эту идею. Well, we know that Hindu religion is something one cannot choose or cannot adopt, and you have to be born in this religion. Мы понимаем, что индийская религия мы не можем принять, надо рождаться в этой религии, чтобы его полностью получить. And when you go to India, you are fascinated how beautiful, how handsome the people are. Когда вы уезжаете в Индию, вы чувствуете, какие прекрасные есть люди, как они хорошо одеваются, как они ведут себя. And then you look around and see the terrible pollution. Когда вы вокруг пойдете, то тоже это загрязнение воздуха тоже есть, потому что населения много. And then the question comes, why do people behave like this? И тогда вот происходит вопрос, почему иногда люди так поступают. When you go to forests near Riga and you also see them polluted, you ask the question, why do people behave like this? Если вы проходите около леса, вы тоже видите, что там тоже загрязнение, то вы спрашиваете, почему люди так действуют. So is this lack of education? Is this your inner morality, your inner self, which allows you to behave like this? Это из-за вашего образования или из-за вашего моральности, что человек так поступает себя?
And one thing that you find here is that people who have not still lost their connection with nature feel that the world is a kind of deity. It is a kind of mother goddess to everybody. Те, которые не потеряли свою связь с природой, они понимают, что природа это есть тоже одна из божеств, как Мать Земля. And you can't really pollute your great mother who has created you. Вы не можете загрязнять свою прекрасную Мать Землю, которая вас создала. Все-таки не нажимается записи и стоп. And I still believe that an educated person cannot be evil in the heart. That evil comes from lack of education. Education is not only that you read and write, but your ancestors, your generations of ancestors have left some moral code in you which you can't break. Она так понимает, что образовательный человек не может быть всегда ужаснее, потому что ужас или плохая черта характера приходит от предков, которые оставили какой-то моральный код в вашей внутреннем клетках, который нельзя так просто сломать этот код. We have forgotten sometimes these ancient lessons when people have to live in harmony with nature. Мы забыли эти, когда люди жили в гармонии с природой. And to revive these lessons also means to revive our inner spirituality. Чтобы восстановить это, тоже важно, чтобы мы восстановили внутреннюю духовность в нашем сердце. But here the question is not only about relations with human and nature, it's also about human and human, about how we feel about our neighbors. Do we want our neighbors to be happy? Здесь еще важно, как мы чувствуем о своих соседах, разве мы хотим, чтобы они были счастливы или были несчастливы? Our egotism can destroy nature and it can destroy relationship with people close to us, with our neighbors. What can you say? Destroy relationship with nature and with our neighbors. Who can destroy? Our egotism. Эготизм. Yeah. Наше эго может разрушать природу и наши отношения с соседами, с окружающим миром. Поэтому я желаю всем, I wish to everybody a very happy Sai Baba's birthday and to remember the great lessons he has taught to all humankind. Я вас всех поздравляю на прекрасный день рождения, 89-й годовщины день рождения Чистоты Sai Бабы и прекрасный урок, который он учил всему человечеству. Okay, thank you very much. Давайте аплодисменты. Это наш прекрасный профессор из Латвийского университета, Центр индийской учебы и культуры. Спасибо. Thank you.